Уже почти год все силы медиков и ученых направлены на борьбу с COVID-19. Самое важное событие, за которым следил весь мир – появление вакцины от коронавируса. В настоящий момент уже началась массовая вакцинация против COVID-19 по всей стране. 14 декабря во все регионы России поступили партии вакцины «Спутник Ви». 24 часа в сутки, 7 дней в неделю медики борются с коронавирусом. Сегодняшний день мы проведем в центре вакцинации вместе с врачами и желающими сделать прививку от COVID-19. Ручку расслабляем. Драбкина Оксана Михайловна, я директор Национального медицинского исследовательского центра терапии и профилактической медицины Минздрава России, главный внештатный терапевт Минздрава России. Мы приступили к массовой вакцинации в стране. Эта массовая вакцинация на данный момент проводится вакциной «Спутник Ви». Это вакцина, которая разработана центром Гамалеи. Болезненность вместе инъекции, вместо прививки. Около дня побаливало. Около дня. Да, и были ощущения, что после спортзала вышел. А так остальное все нормально. Это длилось всего лишь несколько часов. Да. Прививку оцениваете на 5? Совсем недавно, на днях, академик Гинзбург Александр Леонидович, его научная группа оценивали эффективность вакцины приблизительно в 92%. Ну, это, в общем-то, высокая эффективность. Сертификат о пройденных профилактических прививках. Его можно перевести на английский язык, если вы планируете в зарубежные поездки. Меня зовут Рыжакова Лидия Николаевна. Я главный врач консультативно-диагностического центра НМИЦ терапии и профилактической медицины. Проходите, пожалуйста, присаживайтесь. Как вы себя чувствуете? Хорошо. Перед тем, как проводить вакцинацию, мы проводим тестирование пациентов, проводим ПЦР-исследования на наличие коронавируса. Также берем кровь на наличие антител к коронавирусу. Если мазочек отрицательный и антитела не обнаружены, пациент приходит к нам на вакцинацию. Перед вакцинацией в обязательном порядке идет осмотр врача-терапевта, заполнение добровольного согласия на вакцинацию. И после этого мы размораживаем вакцину и выполняем первый этап вакцинации. Скажите, пожалуйста, вы не болели ковидом? Нет, не болела. Контакты с ковидными пациентами последние 2 недели были? Вообще нет. А если я делаю прививку против коронавируса, нужно еще против гриппа потом делать? Значит, смотрите, после нашей прививки, она двухкомпонентная, любую другую прививку можно делать только через месяц от второго компонента нашего. Наслаивать иммунитет не надо. Противопоказания есть. Это острое воспалительное заболевание, иммунодефицитное состояние, период беременности и кормления у женщин. В таких случаях мы вакцинацию не рекомендуем. Сегодня будем вводить первый компонент. Через 3 недели будет второй компонент. Значит, прививка в целом переносится хорошо. Очень многие пациенты никаких симптомов не отмечают. Мы побочных эффектов не отмечали, кроме вот в первые дни развития такого гриппоподобного состояния, которое длится 1-2 дня и проходит бесследно. Когда повышается температура, появляется озноб, ломота в суставах, мышечная боль, головная боль, сонливость многие пациенты отмечают. Все средства защиты сохраняются, потому что антитела появятся не завтра. Процесс выработки антител занимает 42 дня. Но кроме того, что появляются антитела, после второго компонента начнет формироваться клеточный иммунитет, который дает более долговременную защиту. Разработчик обещает иммунитет на 2 года. Но период наблюдения у нас с августа месяца, поэтому он не очень большой. Но пока те пациенты, которые прошли вакцинацию, титр антител у всех сохранен. Пациент, который провакцинировался у нас, для окружающих абсолютно безопасен, потому что вакцина не содержит живого вируса. Не болезненный укол? Нет, не болезненный. Почти никто не жалуется. Ну, где-то порядка 50-70 человек в день мы вакцинируем. В основном все привились. Да, потому что мы работаем с людьми, мы выезжаем к больным. Вообще опасная болезнь, и чтобы не заразить родственников. У всех пожилые родители. Вот у кого маленькие дети, тоже за детей боятся. У нас часть сотрудников переболела, поэтому сформирован иммунитет после болезни.
другая часть наших сотрудников провакцинирована. У части наших коллег была температурная реакция в первый день, а большинство никак не заметили проведения вакцины, перенесли хорошо. В первую очередь сейчас вакцину делают медицинским работникам, учителям, социальным работникам, то есть тем категориям, чья работа сопряжена со встречей с большим количеством лиц. Ну, соответственно, медицинские работники – это, собственно говоря, те, кто стоят на первом рубеже встречи с новой коронавирусной инфекцией. Поэтому они в приоритете. Вакцина хранится в холодильнике в замороженном виде. Первый этап сначала делается, через 21 день делается второй этап. Первый и 21 день, вот такая двухкомпонентная вакцина, по мнению разработчиков, должна привести к тому, что иммунитет будет сохраняться дольше. Можно вакцину держать в размороженном виде только полчаса, поэтому мы достаем вакцину непосредственно перед тем, как пришел человек к нам на вакцинацию. Повторное замораживание недопустимо. Дело в том, что по инструкции в этой вакцине определен следующий возраст – от 18 до 60 лет включительно. Пациенты более старшей возрастной группы пока в эту инструкцию не входят. Тем не менее, делаются и проводятся исследования клинические, которые направлены на определение безопасности и эффективности данной вакцины у лиц старше 65 лет. Почему решили вакцинацию сделать? Ну, потому что страшно. Я езжу в метро, у меня ребенок, я боюсь привезти домой инфекцию. Все-таки на вакцину большие надежды. А как перенесли вакцинацию? Первая вообще незаметно прошла. Вторая было легкое недомогание, буквально 3 дня. И все. Даже не могу сказать даже что-то еще. Вышел герпес единственное, что. Сейчас мне уже 21 день после второй вакцины. После первой даже были уже хорошие антитела. Сейчас ожидаем, что будет больше. Никакая вакцина не дает стопроцентной гарантии, что человек не заболеет. Существенно снижается предуготованность к новой коронавирусной инфекции. Естественно, формируется иммунитет, что мы видим по уровню антител к иммуноглобулину G. Есть примеры заражения новой коронавирусной инфекцией после вакцинации, но это заболевание течет действительно в легкой или стертой форме и не имеет таких вот осложнений существенных, тяжелых для человека. Я бы, наверное, сюда не пришла бы, если бы я сомневалась. Во-первых, здесь врачи очень четко со мной по всем болезням проговорили, все риски рассказали. Поэтому я была уверена, когда сюда шла. Очень рада, что сделала прививку. А вы тоже вакцинировались? Или вы переболели? Я переболела. Ну, у меня была КТ-3, 70% поражения легких, было стационарное лечение. Но победили. До реанимации не дошли. Я хочу сказать, что вирус очень коварный, и поэтому лучше постараться не заболеть, а сделать вакцинацию. Мы сейчас видим, что есть разные формы новой коронавирусной инфекции, в том числе и тяжелые формы. Эти тяжелые формы, безусловно, могут привести к летальному исходу. Единственный способ вообще борьбы с инфекцией на протяжении последнего, скажем так, века – это вакцинация. То, что появилась вакцина, и не одна, у нас их скоро будет целых 3, это единственная возможность сформировать коллективный иммунитет и предотвратить распространенность новой коронавирусной инфекции.